Так, всем доброе утро. Сегодня у нас воскресенье. Я вчера вообще ничего не снимала, просто потому что не было ни сил, ни настроения, ничего не было. Мы все болеем, все втроем. У нас у всех одинаковое, все одинаковое. Жуткий кашель, вообще просто капец. Данила с Максом соплями, у меня как-то с этим делом попроще. Что-то вроде тек нос, но то ли в горло все ушло, то ли что. Вчера я уже вечером снимала гной с горла. В общем, походу мы все втроем с ангиной. Данила на антибиотиках. Макс пока только с носом, я его, нос лечу. И вчера купила вечером уже спрей в горло. Сама, честно говоря, ничем не лечусь. Не знаю почему, нету сил. Вот такое дурное состояние, что нету сил даже таблетки пить. Единственное, что я вчера себе купила успокоительное, потому что нервы сдают вообще не по-детски. Я позавчера вечером уже, после того, когда сняла влог, так разрыдалась, что мне самой стало страшно за себя. Потому что даже не знаю, как это сказать. У меня просто были вопли. Слезы отчаяния, я бы сказала. Я ничего не могу с этим сделать, я просто реву и все. Если я не переву, у меня начинает очень сильно болеть голова, если я себя уговариваю не плакать. Вот. Сидим дома. Естественно, мы никуда не ходим. Да. Хе-хе, вот тебе и хе-хе. Естественно, никуда не ходим. Единственное, что вчера я, конечно... Вот. Это так кашляет Макс. Вчера я выходила из дома. О, бы Боже, расскажу. Мы в... Осторожно. Я дам тебе вот так, хорошо? Вот так, спасибо. Вот. Я вообще хотела начать с того, что я всего лишь полдня, даже не день, а всего лишь полдня ничего не делаю. И то только потому, что Макс спал, получается, в зале эти дни, днем тоже, в том числе. И получается, что когда он спал, я просто сидела и не шевелилась, чтобы он хоть немножечко поспал. Вот. И потом после сна его я вчера отъезжала, соответственно, приехала, пока освободилась. Там уже и спать. Спать пора было. Короче, столько на самом деле за эти дни каких-то таких мелких неприятностей, которые вроде как бы по отдельности, да, никогда бы в жизни не вывели из состояния спокойствия, но все вместе навалилось за один день. Поэтому, просто я уже даже не знаю, чем мне себе помочь. Я вроде и не сильно придаю значение этому всему, стараюсь, но все равно ужасно. Позавчера наш добрый котик вырос и испортил Максу матрас. Притом испортил так, что он вообще уже не отстирывается, ни в какие ворота это все не лезет. Вот. Там такой материал внутри, который невозможно вымыть. Поэтому нужно было срочно покупать новый матрас. Или он спит со мной, да, то есть Макс. Соответственно, я ночью тогда вообще ничего не могу сделать. Я теперь не работаю снова днем, пока мы болеем. И, соответственно, раз Макс спит со мной, ничего не снимаю ночью. И днем. Он спит в зале на диване, соответственно, днем в тихий час я тоже ничего не снимаю. Получается, что у меня вязальный канал стоит. Мало того, что стоит вязальный канал, это одна беда, это полбеды.
Большая беда в том, что не снимаются мои мастер-классы платные. Соответственно, у меня ничего не движется в моей работе. Соответственно, это меня каждую секунду просто жрет изнутри. Что время идет, время тикает, которого и так, ну, просто очень-очень мало. А я ничего не могу сделать. И вот это все меня загоняет в такую депрессию, что я просто не хочу туда. Вот. И вчера за эти полдня тоже, ну, такой бардак в доме, такое ощущение, будто у меня живет какая-то, не знаю, свора строителей невоспитанных, которые ходят и за собой просто разбрасывают везде вещи. А еще этот снегопад, из-за которого не выйти спокойно из дома, это словами вам не передать. Короче, я понимаю, что это для кого-то вообще не самая серьезная проблема в жизни, но мне, несмотря на то, что я себя считаю вообще-то, ну, скажем так, морально устойчивым человеком, да, стрессоустойчивым, мне нелегко. Нелегко, что даже я вчера купила себе успокоительное. Я просто пожалела свои нервы. Думаю, может быть, и детей. Так, я вчера ездила за матрасом. Матрас купить целая проблема. В интернет-магазинах они все под заказ. И доставка от 14 дней. За 2 недели, простите, я планировала снимать один мастер-класс 1 неделю. Такое мне совсем не подходит. Пришлось искать вот прямо сиюминутно. Начала гуглить производителей, да, наших белорусских матрасов. Поняла, что у них тоже доставка 4-5 дней. Они, может быть, под заказ делают, я не знаю просто. Вот. И, короче, нашла я только в одном месте. Но и то. Там был не весь ассортимент в наличии, а лишь некоторая позиция. У нас еще вот такой срач. Что такое ощущение, будто я вообще никогда ничего не делаю. Так. Я хочу взвеситься. Я хочу взвеситься, потому что надо что-то делать. Это тот самый случай, когда ты хотела наступить на лего, но наступил на какую-то другую детальку. Короче, я собиралась вчера начать. Но вчера, не дай бог, был. Я вообще даже не соображала, когда проснулась. Я начну сегодня. И то, я скажу так. Значит, спала я сегодня плохо, спала я сегодня на полу. Потом расскажу, почему. Покажу. Для собственного, так скажем, спокойствия. Берлога тут еще не убрана. Тоже не успела вчера. Сегодня уберу берлогу. Вот эту, где мы спали с Максом. Сегодня уже будет спать у себя. Для рыдающего человека я, кстати, неплохо выгляжу. Так что не все потеряно, видимо. Я сегодня утром встала. Ну, как встала? Ну, назовем это встала. И попробовала найти, скажем так, я даже не знаю, как это, ну, назовем это моральную поддержку, да. Короче, я пожаловалась девчонкам своим, мне никто не ответил. Я посидела, подождала и решила, что пойду-ка поем. Ну, это так всегда работает. Кто набрал лишний вес именно из-за вот этого неконтролируемого переедания, да, то есть заедания эмоций каких-то плохих, тот меня поймет. Но потом я походила, вспомнила, что я даже еще не пила воду, я еще не мыла волосы. То есть я сейчас в этом в состоянии, когда самое время взвеситься, ужаснуться и все-таки взяться за себя. И хоть у меня там целая куча на кухне вкусняшек, которые я бы с удовольствием смолотила сейчас, я, пожалуй, все-таки начну. Потому что, короче, падает на ровном месте. Ноги заплетаются. Короче, было жуткое желание сожрать что-нибудь такое, чтобы подарило радость.
Но это радость односекундная, но даже не минутная, пока ты чувствуешь во рту этот вкус. Еще может быть и ничего. А потом ты сидишь и переживаешь из-за последствий, которые появились из-за того, что ты не смог себя проконтролировать. Сейчас все болит, все жутко болит, болит нога до сих пор. Эти лекарства, кстати, мне не помогают. Кстати, надо выпить на голодный желудок. Ладно, потом. Лекарства мне эти не помогают, вообще ничего не проходит. Как болело, так и болит. Болит нога, получается, от самой ягодицы левой до самой, ну, почти до самой пятки. То есть вот до пятки доходит. И состояние такое, как будто нога постоянно в тонусе. То есть как будто бы очень-очень сильное перенапряжение мышц. И все натянуто, там кажется даже, что нога короче стала. Вот. От этого есть ощущение, как будто бы болят вены. Я не знаю, как это вот. Ну вот, понятно, что я просто свои ощущения рассказываю, да. Ну, в общем, неприятное это дело. Не облегчает, ничего не помогает. Короче, я устала уже от этой боли. Вот. И очень много всего. Ну вот наплакал, теперь будет кашлять, давиться. Вот, короче, ничего меня не устраивает сейчас во мне, поэтому надо браться. А вот что-то изменится в настроении, а вот что-то изменится во внешнем виде, что, может быть, начнет немножко больше радовать. А вот в целом что-то да изменится в лучшую сторону. А пока так. Так, планы на сегодня. Как я уже сказала, несмотря на то, что я всего лишь полдня ничего не делала, в доме у нас очень сильный бардак. Не в плане того, что грязь, потому что я вчера мыла пол даже, вот утром проснулась. Макс тут немножко разлил молоко, поэтому я заодно весь пол вымыла. Нужно просто разложить вещи по своим местам. Нужно сделать у Макса перестановку. Немножечко подумать о том, что куда поставить. И нужно нам как-то сегодня успеть поработать. Я хочу снять на вязальный канал хоть какое-то видео, да, потому что, ну, иначе это будет попа. Да, иначе мне тогда просто даже не то, чтобы там на дом отложить чего-то не хватит, иначе мне просто нечем будет платить кредиты мои, рассрочки, кормить не за что будет детей. Вот, а с условием того, что я вчера еще незапланированно потратилась, ну как сказать, я вчера просто потратила, купила наконец то, на что нам дед дарил на Новый год деньги. Мой папа, дедушка, да, детей, подарил детям на Новый год деньги на кровати. И сказал, чтобы я потом отчиталась. Ну, типа, просто, чтобы он знал, что он подарил, посмотреть. И я все как-то никак. Думала, может быть, наживем до лета, ну, а вот тут, короче, пришлось потратить деньги, которые были на это предназначены. И теперь пусть моя совесть спокойна, что дед подарил кровати, и кровати теперь есть. И вот мы вчера Максу кровать собрали. Потому что она легко собирается, и потому что Максу не было спать где. А Данилина кровать стоит на веранде. Там посложнее, но я думаю, что мы справимся. Там кровать с двумя ящиками выдвижными. Я очень надеюсь, что там нет никакой сложной системы, потому что, ну, не знаю, как я буду именно морально, физически мне не страшно. Будем вместе собирать. Единственное, что Макс постоянно, когда такие вещи происходят, он постоянно норовит где-нибудь влезть. Что вчера, в принципе, тоже было. Вот. Короче, вот такие дела. Я взвесилась. В принципе, я реально ожидала огромного привеса, потому что я не контролирую питание совсем. Ну как? Я
Не объедаюсь, я просто физически не могу этого делать. Сейчас мне, как только я начинаю передать, мне становится немножко плохо. Но питание мое отвратительное. То есть, грубо говоря, те 500 грамм еды, допустим, да, которые я съедаю в день, они все некачественные. Вчера что я ела? Я ела мясной рулет. Кстати, это нельзя сказать, что это некачественно, потому что там рулет из куриной грудки, мясо бедра куриного, ну то есть чистое мясо. Там даже специй как таковых нет. Неплохой рулет, кстати. Вечером я пила молоко. Это то, что мне категорически нельзя. И ела киткат темный. И вроде бы больше ничего. Нет, я ела еще сэндвич. Ну вот, видите, какое мое питание. Из 4, грубо говоря, позиций, да, можно мне только одну. Вот, так что беремся, Алиночка, за ум. Сейчас я немножко для собственного спокойствия разгребу зал, соберу диван, застелю, уберу постельное. Мне нужно будет сейчас... Ага. Все одно за одно. У меня на диване, на кровати стопками лежит сложенная стирка. Чистое белье. То есть, чтобы мне перенести одеяло и подушки и застелить, мне нужно сначала убрать вещи с кровати. Чтобы убрать вещи с кровати, нужно сначала сделать перестановку, чтобы потом не тягать загруженный комод. А чтобы перетянуть комод, надо, естественно, везде еще раз вымыть полы и подумать вообще, как это все будет стоять. Короче, до завтрака далеко. Пойду я попью воды, запущу желудок, потому что скоро уже и детей кормить. Короче, сегодня день в большей степени уборки, но поработать, конечно, тоже нужно. Да. Вот. Цените свою жизнь, люди. Очень грустно, когда приходится лучшие годы своей жизни тратить на не совсем приятные вещи. Особенно, когда ты ничего плохого не сделал. Ладно, когда ты платишь за свои ошибки. Но вот эта вся ситуация, она до сих пор просто не поддается моему пониманию. Ну ничего. Уверена, что справедливость на свете есть, а может быть ее и нет. И каждому воздастся по заслугам. И если даже виновата я, то я свое уже получила и вот отрабатываю. Все, я пошла. Так, ну что, перестановка готова. Мне не очень нравится, что домик закрывает часть окна, хотя вроде как совсем немножко, но все равно. Я вот любитель дневного света всегда была. Жду весну, как не знаю, как ману небесную. Вот, но других вариантов здесь нет. В общем, вот наша новая кровать. Она идет, ну, написано до 10 лет. Но если судить по Даниле, то, конечно же, нет. Вот, потому что Даниле 12, и он 1,73 м сейчас. А эта кровать, матрас здесь получается 160 сантиметров. Ну, получается, что где-то до 140, мне кажется, будет комфортно. Дальше уже не очень. Я переживала, я вообще давно смотрела на эти кровати, их там куча цветов. Брала на 21 веке. Вот. И их там куча, я хотела красную, потому что Максу нравится «Молния Маквин». Это вот мультик всем известный, я думаю. Но красная, она идет, во-первых, дороже, намного дороже, так существенно. Во-вторых, ее не было в наличии. Вот. Но я бы в итоге все равно не взяла, то есть я бы, может быть, просто дольше сомневалась. Я очень переживала, что бортики вот эти вот изогнутые, они будут низкие, а Макс будет падать. Но, вы знаете, без проблем. Вчера-то он с ней сначала просто играл. Во-первых, был дикий восторг, когда мы распаковали, и он увидел вот эту тачку. Он просто пищал. Вот. Потом, когда мы начали собирать, он долго не понимал, что это такое. Потом уже, когда положили матрас, я его сюда положила, Мишку положила. Он, конечно, с психами убежал. Но потом, когда я позвала его спать, перешла, вот здесь села на полу,
Он уже понял, что это его теперь кровать, и залез и лег и спал сегодня, слава богу, не упал, да, то есть получается, что вот эти бортики, они прям такие хорошие, высокие, и никуда он там не денется, они в 2 раза выше, чем он. Вот и хозяин. Что вы скажете? Включить? Давай. А ты покажешь, как ты в кроватке будешь лежать. Не покажешь? Как? Ой, можно ничего не разбрасывать? Хотя бы часик. Это, Максим, смотри, разукрашки и альбомы в начале стоят. Это те, которые уже замурзанные, но еще не докрашенные. Когда ты уже научишься все на место ложить? О, котики, да? Раскраска. Пойдешь рисовать? Вот, короче, нормально. Меня все устраивает. Я переживала, поэтому я 2 часа поспала в зале на диване, и потом пришла сюда, чтобы просто не нервничать лишний раз. Упс. Да. И просто первую ночь убедиться в том, что он реально не падает отсюда. Ну, короче, все нормально. Здесь вот это место очень низенькое, то есть ему удобно самому залазить, слазить. Короче, я очень довольна. Это тот случай, когда ожидание и реальность, ну вот реальность намного оказалась лучше, чем я бы этого хотела. Все, пошла, теперь мне нужно пристроить кроватку детскую, ну и остальные вещи. О, Максим, не тяни меня. Кашель просто жесть. Доконал меня уже. Сидим тут у Макса. Ну, кто сидит, кто лежит. Уже на диване в зале засыпал. Помыла, переодела. Занесла в кровать, и тут открылось 2-е дыхание. Котик. Так что теперь будем ждать, пока снова накроет сон. Вот. Я сегодня провела лотерею октябрьскую. Там у меня пряжа, спицы. Уже со всеми девочками связалась, только одна девушка мне еще не ответила. Вот, а так все остальные уже вышли на связь. Адреса я получила.